Добрый день, меня зовут Игорь, я сотрудник компании «Народный камин», магазин «Народная 55». К нам обратился клиент с задачей отопления загородного дома. Мы провели работу, пообщались, что нужно для человека, и, соответственно, выбрали для него камин, потому что это более подходящее для ее загородного дома, чтобы отопить все. Ну и, соответственно, для души и пожаробезопасность у нее было это превыше всего. То есть, соответственно, как и сделали. Отопить необходимо одно помещение или несколько? Отопить нужно было первый этаж, соответственно, холл, санузел и кухню, и на втором этаже 2 спальни нужно было. Вообще это реально? Да, конечно, если камин ставится, то это реально. Устанавливается камин с термокоробом и с разводками, то есть по комнатам один камин может отопить эти. Разводка посредством чего происходит? Что это за разводка? Разводка, то есть внутри делаются также вот отсечки и, соответственно, терморукавами разводятся по комнатам, ставятся решеточки и, соответственно, через эти решетки подача горячего воздуха. Также можно даже не отапливать второй этаж, то есть если приехал человек ненадолго, второй этаж ему не нужно, ставятся вентиляционные решетки с жалюзями, и можно просто перекрыть, соответственно, первый этаж будет намного быстрее греться и больше тепла. Ну, то, как сейчас мы и сделали, да, получается? Мы приехали, растопили камин, на втором этаже вот решетки жалюзи стояли, мы их закрыли. Да, да, мы перекрыли, и, соответственно, здесь стоят без жалюзей, чтобы разряжать внутри термокоробе. Соответственно, здесь намного быстрее идет тепло. А вот подбор вот самой топки, посредством чего он осуществляется? Они разные или они типовые? Топки, конечно, разные, то есть по метражу, по кубатуре мы подобрали оптимальный вариант, который подходит человеку, то есть и, соответственно, по цене, по качеству. Подобрали после расчета предоставленными данными клиентам. То есть вы в магазине сделали расчет по материалам, да? Кто монтировал? Мы делаем приблизительный расчет, а, соответственно, полностью доскональный расчет уже сделала компания «Печное дело». Выехал мастер, замерщик, уже полностью посмотрел, потому что мы как бы рассчитали приблизительно, а замерщик уже, то есть клиент ему рассказал полностью все, что как он хочет. Соответственно, как бы сделали смету и все. То есть услуга под ключ получается? Да, вот полностью под ключ. Приезжают, устанавливают, при вас затапливают, и все. Вы довольны, сидите с камином и тепло. Ну да, я очень доволен, очень тепло. Спасибо большое. Пожалуйста.